Вот мы с Круглым заехали-то, блядь, в ночи на свою голову. Лес из фильмов ужасов. И здесь нет гондонов. Зато есть дорога. Вот она. Причем живых гондонов. Чё, приедем сюда с бензопилой, блядь? Бля, куда тут спуск идет, а? Бля, идет. Аномальная зона, ёп. А? Аномальная зона, говорю. Ладно, поедем дальше. У нас есть ружье, только оно хуй знает где валяется в багажнике. Сзади, ёпта, чего в багажнике. На самом деле, ружье его. Что далеко хуярить, да? А, сейчас бы не заблудиться бы. Колобродик, блядь. Ага. Такие, возвращаемся, блядь. Год 99-й, ёпта. Здесь не 2099. Знаешь, что в том случае нас в дурдом положат сразу же, ёпта. Да, оружие изымут хуёво. Ну да. О, это уже ближе к выезду. Ой. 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 Мы не заблудились, эта дорога налево просто поворачивает. Так что можете не ржать. Сейчас направо. Че ты ржешь-то? Блядь, поворота. Ага. Вот тут уже блестят гондоны Аж близко от края. в кустах. О, блядь. С горочки, блядь. Ну, грязновато даже, видел? Ну да. Слушай, мы, по-моему, в горку не поднимались с тобой. Поднимали. Точно? Да. Ну вот, люди свежие. Ну да. Итак, мы возвращаемся. Ладно, короче, дальше нихуя интересного, кроме вон той ямы. Главное, в ней не провалиться. Все, время. О, столько.
Всем привет, это был ваш любимый пастор.